Вот немецкому. И Мы Успели вытащить сами до приезда МЧС. И вот два оператора машиноцентра были здесь. Двух девочек Дании, получается, все сотрудники, которые были за своими машиноцентрами, они погибли мгновенно. Все тут за Да. Вот там 20 пораненных-то. Да. Так. Прилеты же были уже после того, как случилось. Вчера же было много прилетов по Харькову. И мы периодически пытались успеть людей поместить в скорую помощь до того, как начнутся еще очередные. Мы же не понимаем, когда прилетит в следующий раз. Мы допоможем. Я, разумеется, задание для нас. Мы найдем урожай. Ну, людей повернуть, на жаль, никто не может. Но мы можем на память этих людей да, да, да. сделать заработано работу ну, Ты что построили? Четыре года там против, да? Четыре года. Вот с Айсэх, не с этой ситуации приблизительно на 40% минимум совокупная мощность всех украинских предприятий падает. Это самое мощное в Украине предприятие. Поэтому учебники, литература и так далее сегодня просто это национальная проблема становится. Мы не сможем их подпечатать в этом году 100% в срок, если мы быстро не восстановим.